Добрый вечер, Фуат Тагиевич. Сегодня мы с Добрый. вами встречаемся после небольшого перерыва. Встречаемся на недельной главе а, Вера. Ваера. Доб- Ваера. Ну, до- ваши мысли, как всегда, Добрый в вечер, самом Зеля. начале. Всегда это удовольствие с вами встречаться. Значит, у меня сегодня очень небольшой комментарий, но мне кажется, что он очень важный должен быть для нас. М, Точнее, сам комментарий вроде бы небольшой, понимаете, но вот его можно много довольно обсуждать. Ну вот в главе идет речь об этих самых наказаниях, да, Да. вот. И там есть такой очень интересный эпизод, понимаете, значит, Всевышний превращает воды Нила в кровь, да, и дальше волхвы сделали то же самое, это прям цитата, да, история. Да. Потом еще там, да, и вот есть комментарий, значит, э, я смотрел, ну, как всегда, английский текст и русский текст смотрю. Есть комментарий следующий. Вот я прям цитирую, то есть реальное сражение ведется не между Моисеем и волхвами, ну там еще несколько слов, но между Богом и фараоном. Вот понимаете, мое понимание этой главы, что это не между Моисеем и фараоном. Почему? Потому что фараон человек, понимаете. И если вернуться немножко назад, и там был тоже комментарий такой, но это, в общем, как бы сказать, из текста тоже становится понятно, что в течение вот этого периода рабства народ, в общем-то, не молился или почти не молился, да? Еще не было заповедей, еще не было вот этой субботы, понимаете? Вот. И здесь вот мое понимание такое, значит, здесь война идет, значит, реальное сражение, это вот между тем и тем. Всевышний очищает нас от других верований. Даже не вот я когда говорю других верований, это не в том смысле, что мы там верили в друг. Но вот это все нас окружало, понимаете, вот это многобожие, да, вот все эти боги египетские, да, волхвы умеют что-то делать. Вот это и есть главное, так сказать, то, что происходит. То, что фараон, да, значит, не, кстати, та же самая история повторяется с жабами, да, помните? Жабы, значит, пришли, и волхвы тоже что-то смогли сделать. Три Вот. казни они Да, да, повторяют. совершенно верно, 3 казни они повторяют. И вот смотрите, значит, и вот, если мы в каждой из этих казней мы видим, что сердце фараона ожесточилось, и он там, значит, опять не разрешил уходить, не разрешил уходить, да. В главе Бог, в следующей главе, глава 12, посук 33, впервые появляется, ну это уже после, так сказать, смерти младенцев и так далее, впервые появляется фраза следующая фраза: «А египтяне торопили народ, чтобы те поскорее покинули страну». Мгм. То есть, понимаете, что это получилось? Так сказать, во-первых, вот это, ну вот я говорю, это вот такая многоплановость, я поэтому говорю, что этот комментарий вроде бы короткий, а на самом деле это очень многоплановая вещь. Первое, так сказать, Всевышний прежде всего боролся за нас, понимаете, чтобы вычистить из головы, так сказать, вот все, что там было привнесено за 400 лет рабства, понимаете, да? Он боролся с египтянами, чтобы разрешили, ну, слово «боролся» как-то, может быть, это не очень уместное слово, так сказать, по отношению к Всевышнему, но в том смысле, что он вот, это не было, так сказать, разом сделано, это было, понимаете, все эти египетские казни, они фактически, понимаете, м, м,
свободу, вот, как бы сказать, это все-таки опять разговор о свободе воли. Фараон и египтяне должны принять решение о том, чтобы мы ушли. Понимаете, да? Вот это не просто так, что вот можно было бы, Всевышний мог бы там, условно говоря, поставить стенку и сказать: все, вы за этой стенкой, а мы свободны. И все. Но к чему бы это привело, так сказать? Вот эти вот, как бы сказать, посторонние мысли все равно в головах наших остались бы, понимаете? А вот это все последовательно и привело к тому, что вот действительно народ, ну, опять же, слово "вернулся", может быть, не совсем корректное слово, но вот очистились вот эти самые посторонние вещи, понимаете? И, египтяне, значит, поняли свое место и разрешили уйти. И народ уже как бы сплоченный, так сказать, сплотился вокруг, Моше, и, произошел исход. Ну, я уже забегаю немножко дальше. Вот. Вот, собственно, это мой комментарий. Я еще раз хочу подчеркнуть, что это вот многоплановость этих решений, так сказать, а, которые вот мы наблюдаем. Да, да. Наши комментаторы, наши мудрецы говорят, почему мы с вами отсчитываем 40 дней, 49 дней омара, а на 50-й день у нас Шавуот, а значит Матан Тора, получение Торы, потому что Тору можно получить только очистившись от предыдущих грехов. И говорят, что вот пока мы жили в Египте, мы, ну так сказать, упали на 49 каких-то ступенечек духовного недоразвития, и нам нужно было вот каждый день отслаивать от себя какой-то грех, какое-то неправильное понимание, как вы говорите, и чтобы прийти чистыми, прийти к получению Торы. Но, наверное, должно быть это 49, то, что мы там натворили, какие-то грехи наши. Наши мудрецы их вычленяют, рассказывают о них. Но должны быть какие-то очень самые базовые, самые важные вещи. И начинается проблема в предыдущей главе, когда Моше говорит: а как тебя зовут? Потому что они меня спросят, кто тебя послал. Мгм. И второе, они мне не поверят. И тут мы в этой главе уже видим, что они его не слушали. Он им говорит, что Бог обещал вас вывести из Египта. Они его не слушали в связи, что вот Кацарох — это у них короткий дух, короткое дыхание. Они измучены, они уставшие, и они его не слушают. Но он доносит до них самое важное, что с чего, собственно говоря, начинается принятие. Принятие начинается с того, что произносится имя, как бы оно ни было, так сказать, малым по отношению к сущности самого Всевышнего, но должно быть какое-то имя, которое отличается от всех остальных имен богов. То есть вот этот. И Моше приносит это имя Адонай, мы его не произносим, он приносит его, когда только появляется после долгого отсутствия и разговаривает с народом. Он говорит: я вот от такого-то Бога, это Бог ваших праотцов Авраама, Исхака и Якова. И в этой главе еще раз уточняется, Бог там говорит, это вот он говорил для Моше, чтобы тот понимал. Сейчас в этой главе он говорит уже для всего народа, называя свое имя, он авторизует Моше и Аарона как представителей, его представителей. И вот в данном случае, поскольку вот только начинается реальное знакомство, если Авраам, Исхак, Яков видели, говорили,
то народ Израиля не имел такого опыта. Моше им говорит, это вот такой-то, то есть это Бог праотцов, и вот с таким именем. И они еще, так сказать, ну, скажем так, недоверчиво. Нужно основы веры ввести, нужно показать другого Бога. И что говорит Всевышний в самом начале главы? Поэтому скажи самим сынам Израиля, я Бог, выведу вас, ну там эти знаменитые слова, которые мы потом бокалы пьем, выведу я вас из-под ига Египта, избавлю вас служения им, и спасу вас мощной великой и страшными карами, и возьму я вас народом себе, и буду вам всесильным. То есть Элохим в данном случае имя, это должность такая, лидер, ведущий Элохим. Мы говорим «Ашрей хаам шекахало ше Адонай Элохав». То есть Господь, это имя его, он его Элохав, то есть этого народа. И он говорит, я буду вам всесильным Элохим. И узнаете вы, вот ключевое слово, и узнаете вы, что я Бог всесильный ваш, выводящий вас из-под ига Египта. То есть в данном случае это правда знакомства. Это правда знакомства. И мы не знаем, мы можем только спекулировать, представлять себе, что делали наши предки в Египте в течение, ну, скажем так, разные цифры у нас от 200 до 430 лет. Вот кто-то говорит, что 200 лет они были в рабстве, кто-то говорит, что 430 лет были в рабстве. Цифры, так сказать, не очень твердые. Но если народ живет среди другого народа, как, например, со времен Петра Первого по сегодняшний день, прошло 200 лет, по сегодняшний день, то как много влияния оказывают вот такое проживание на чужбине, как много песен мы начинаем петь на другие мотивы, как много из одежды мы усваиваем. Ведь когда Моше вот совсем недавно убегает из Египта и, так сказать, поет овец дочерей Итро, они прибегают к отцу и говорят, там и египтянин помог нам набрать воды в желоба. Почему египтянин? Да потому что у него прическа египетская, у него одежда египетская. Они и сказали, что это египтянин. Нет уточнения по национальности, а по костюму, в общем-то, да. И вот Моше бен Маймон, Рамбам уже в XII веке, он говорит о том, что, поясняя, рассказывая о том, что же самое главное хотел Всевышний вот, своим откровением, он говорит, самое главное, зачем он вывел народ из Египта, зачем он поставил его под гору Синай, зачем он водил его 40 лет, только с одной целью, чтобы они взяли Тору. И дальше там идет рассуждение у Рамбама. Он говорит, что жертвоприношения были не нужны. Главное – это взять Тору. Это нужно обладать большой смелостью, чтобы утверждать такие вещи. Жертвоприношения были не нужны. И дальше пояснение. Но поскольку они привыкли, народ Израиля, приносить жертвы в капищах, он разрешил им. То есть они бы не поверили, что вот так просто, нужно просто взять законы, и больше никакого действия по отношению к Богу не надо делать. Он самодостаточен, Всевышний самодостаточен, и поэтому угодить им очень трудно. И он говорит, что они бы не поверили в то, что я Бог. Они бы не поверили, если бы они не стали бы приносить мне жертвоприношений. И тогда своей мудростью, как говорит Маймонид, он разрешил им приносить жертвоприношения, но так, как никто не делал
то есть по ритуалу это должно быть совершенно, поэтому так его и расписывает подробно ритуал, чтобы ни одна деталечка не совпала ни с египетской, Да. ни с шумерской, ни вавилонской, ни аккадской, никакой другой религией. Это имя другое, это ритуал другой. Но Маймонид, правда, в 13 веке он не может ничего доказать, прошло больше 2000 лет, но Маймонид предполагает, он спекулирует тоже, что вот до такого даже доходило, что они не подчинившись, это другое слово, под влиянием от египетской культуры, что они нет, да и да, все-таки приносили какие-то жертвоприношения. Да. Потом в Торе чуть попозже у нас будет с вами о том, что всякую жертву, если хочешь зарезать, принеси ко входу в святилище, чтобы вы не приносили блудно жертвы с Иерим, то есть волосатоногим. Ну, мы лучше по картинкам знаем сатиров, фавнов. Это боги-покровители пастухов. То есть вот такими грехами, в общем-то, грешили народ Израиля. Вот что-то у них какое-то ходило. И вы Но совершенно точно говорите. не какое-то, Рэбби, я бы здесь сказал бы, это было серьезно, потому что жить 200 лет, даже минимум, если жить 200 лет в чужой культуре, которая еще и давлеющая культура, это было, вот для меня это почти очевидно, что там, ну, я не знаю, 3/4 населения, так сказать, вот оно ходило в эти, возможно, храмы или, во всяком случае, слушало. Ну, в общем, это было перемешано. Да, да. Комментатор, один из комментаторов, просто недавно читал его, который который, скорее всего, очень хорошо, это где-то вот начало вот эпоха Мишны, наверное, эпоха Мишны сразу после победы Ханукальной, вот когда мы стали государством, и вот еще помнили, что мы делали при греках. Он говорит, что порабощение, это комментарий к предыдущей главе, порабощение это было не потому, что там политические какие-то решения там, или злобные решения. Нет, порабощение было наказание за ассимиляцию. И он приводит примеры, собственно, то, что не характерно для Египта. Он говорит, что евреи стали ходить в театры, евреи стали заниматься спортом, евреи стали ходить вот на всевозможные мероприятия, там, будь это бани. По описанию видно, что он греков, в общем-то, описывает. Но он говорит, что вот как только евреи стали ассимилироваться, тут же гнев Всевышнего, и он чужими руками наказывает евреев. То есть невольно у всех наших комментаторов нет, да и да, придет такая мысль, что что-то мы там делали неправильно. Никто не описывает язычество, никто не говорит, что мы ходили в храмы, так сказать, египетские, но подстрочнике комментария слышится, что мы ассимилировались вплоть до. И вот то, что вы в самом начале сказали о том, что значит, завязка о том, что волхвы, завязка, я имею в виду, повторяют, завязка о том, что фараон является Богом, а кто его знает, не относились ли мы к нему так же, как относились все. Хасвы халиль, не дай Бог, про нас будет сказано. Но, может быть, мы воспринимали невозможность выйти из Египта. Вообще в голову не приходила такая возможность, потому что он, ну, скажем, всесильный. Он как Бог силен, и что бы мы ни предпринимали, то есть это потеря надежды. И вот ее надо возвращать. Моше возвращает через страдания самого народа. Наши люди говорят о том, что ты наделал, ты разговариваешь с фараоном, а оно еще хуже к нам относится. То есть пришлось через горнило такое
пройти, когда ожесточилось его сердце еще до начала казни, он уже жестоко Да, поступал. да, да, уже Да, жестоко. И вот. здесь И я хочу... извините, да, извините, да-да, пожалуйста. Нет, я здесь еще хочу сказать, что даже вот наблюдение, что ли, так сказать, вот того, что происходило во время этих казней, если вы помните, когда уже народ вышел, когда уже ходил по пустыне, и все равно, помните, кто-то, так сказать, э, ну, высказывал недовольство Моше, что зачем ты нас вывел, да, понимаете, да, да? Вот это как раз тоже вот для меня, так сказать, это вот некоторое указание на то, что народ пригрелся там, понимаете? Вот. И Всевышний здесь воевал не с фараоном, не с волхвами. Прежде всего он хотел объяснить народу, так сказать, что да. кто это, так сказать, Ключевое слово. И да, узнаете вы, что да, я Бог. да, Вот да, ключевое слово. И вот, он говорит, я покажу эти все мои знаки, ну, собственно, там не называется это казнями в Торе, я покажу не, эти ну там знаки, эти знамения, я знамение, покажу. И он обращается к обеим сторонам конфликта. совершенно Он верно. говорит, евреи узнают, что я Бог, и египтяне узнают, что я Бог. То есть фактически появление новой религии на Ближнем Востоке, если Египет можно считать Ближним Востоком, это все-таки Северная Африка, но вот появление новой религии – это очень трудный процесс, очень трудный процесс. Египтян вообще невозможно переделать, потому что у них обилие богов с рождения, из поколения в поколение. Нужно разрушить ведь такое религиозное мировоззрение. Но, слава Богу, у евреев была память о Вот, некоем Боге совершенно верно. праотцов, и они не были, ну, так сказать, сильно запачканы вовлечением в идолопоклонство египетское, потому что их, скорее всего, туда тоже не очень-то пускали. Скорее всего, да, Ну, да. да. Поэтому в этот момент евреи как раз это тот народ, который имел внутренний потенциал принять нового Бога, новые законы, то есть Тору, и образовать новый народ. Это день рождения народа. Так что да, надо сначала выдавить, то есть страх перед фараоном, надо выдавить страх перед волхвами. Когда 3 раза повторяются, я думаю, что еврейские наблюдатели тоже были, ну, как сказать, в напряжении, потому что все, что делает от имени Бога, делает его представитель Моше, то же самое могут делать и представители Волхвы, да. фараона. Волхвы Да, тут да. вдруг И повторяли. тут, например, и как только первая казнь, четвертая, когда появляются вши, и волхвы не могут повторить, то есть не распространяется это, не получается у них. Вот в этот момент они сами говорят, это перст Божий. Да, То ну, есть вот, прозрение наступает. Вот это вот, конечно, да. конечно. И дальше это прозрение, значит, хотя оно не действует на этих египтян, оно идет шаг за шагом, пока они сами не говорят «уходите». Да, Да. да, да. Но Вот потому такое что же появляется, прозрение наступает и у нас, у тех самых конечно. вовлеченных там и так далее, и так далее. Там в том отрывке, который вы сказали, 33-й пасук, там написано, ибо все мы умрем, говорили они, египтяне. Да, То да. есть что такое все мы умрем? Это значит, что они поверили, что Моше сильный колдун, скажем так, что у него Бог сильнее, чем фараон, Да. и убоялись. У нас часто в истории бывает, например, гибионы, там рыбаки, или вернее корабельщики, матросы убоялись. Часто бывает, что люди, познакомившись с еврейским Богом, убоялись, но убоялись обе команды. И египтяне убоялись, только хас выхалила, пусть больше колдовства не будет, и мы умрем. Они боятся, Да. и наши убоялись, потому что, несмотря на то, что их не коснулось все, что делал Бог, но сама мощь вот Ну, того, я что думаю, что происходит, это она производило поразила. Да, безмерно.
Вступление, И да. мы с вами знаем, у нас есть документы египетские, я сейчас не помню название этого египетского, значит, надписи этой египетской, но там написано о том, что несчастье сыпется, и засухи, и вода превратилась в кровь. То есть упоминание есть такое. Вот. Но комментарий к этому говорит, что для того, чтобы это осталось в истории, для того, чтобы это запомнилось, это должно иметь невероятные масштабы. Ну Это да, не в конечно. какой-то там деревне, это не в каком-то там месте, это не десяток жаб выскочили там и напугали, а это должно было быть большие масштабы. И вот этого тоже убоялись наши. А мы с вами в еврейской традиции, мы говорим «Ират Адонай решит кахма». Боязнь Бога – начало мудрости. Вот сейчас происходит начало. Сейчас происходит знакомство, и Всевышний специально, он с самого начала предупреждает, я специально все это сделаю, и ожесточает сердце после пятой казни, ожесточает сердце фараона, потому что, ну не дай бог, он перепугается, всего не покажу, потому что, чтобы поразить обе стороны конфликта, Да. поразить нужно обоих. Тогда египтяне отпустят, а евреи примут. Ведь пройдет всего 50 дней. Это в истории это вообще незаметный период. И Незаметно, да. через 50 дней евреи скажут, боясь Всевышнего, они скажут «Наасе венишма», будем делать и будем слушаться. Без вот такого вступления, без мощной демонстрации «я такой-то и я ваш Бог», этого бы могло не произойти. То есть, ну, были бы сомнения, были бы какие-то... Они и так будут, но не у большой части народа. Все-таки большая часть народа, большая часть народа все-таки вот таким потрясением примет и Бога, примет и его законы. Ну да, сомневающиеся были, как мы опять же знаем из последующих глав, и по-разному они себя вели, так сказать, но, как говорится, шаг за шагом все-таки вот это было донесено до них, что вот, что правда Да, была, да, правду они все-таки восприняли, так сказать, вот так. да. Ну хорошо, тогда большое Вот. спасибо. Тему мы Спасибо немножечко так большое. обсудили. Да, Вам но спасибо за вашу внимательность, что вы всегда находите правильный тема. ключик. Да, Ну, вот это для меня очень важный момент был, понимаете, вот эта многоплановость, потому что при первом прочтении это читается, ну, вот там, типа, наказали египтян, мы ушли. Нет, вот если да, вспомнить, что мы были не совсем как сегодня, понимаете, вот тогда конечно, становится понятно, что к конечно, чему, да, да. конечно. Вам спасибо, ребят. Ну хорошо, Огромное до следующей удовольствие. главы. До следующей До главы. свидания. До свидания.